Всем привет! Сегодня буду снимать переднюю левую стойку, менять на ней опорный подшипник и саму опору. Так как на мелких ямках присутствует стук в этой стороне. На диагностике был, полностью все исправно, сайлентблоки все целые, все наконечники шаровые, все исправно. Стойка сухая, без подтеков. Стучать ей не к чему. Ну, в принципе, если сниму, оно все и покажет. Значит, что мы будем делать? Колесо уже снял, поддомкратил, подложил, опустил, чтобы не упало. Откручиваем два вот этих болта. Развал здесь не делается, так что ничего не бойтесь, ничего не собьете. Там главное верхнюю опору по метке поставить, позже покажу. Вот эти два болта откручиваем. Снимаем скобу, вот эту вот. Сюда снимаем, и шланг вытягивается. Провод АБС снимаем, ну, освобождаем полностью стойку. И откручиваем вверху. Вверху как открутите, смотрите, чтобы стойка не упала на пыльник. Может повредить пыльники, тогда придется еще менять пыльник. То есть придерживать надо. Здесь, чтобы добраться до опоры, нужно снять вот эту вот пластмасску. Вот она. Чтобы ее снять, вот эту вот резинку аккуратно. На вот этих вот снимаем. Вот так она выводится. Андапки вот одна. И в принципе, по-моему, все. Дальше она тут на защелке вытягивается просто. Да, отсюда выводится. Здесь снимаем заглушку с дворника. И обязательно нужно поставить метку. Потому что потом будете обратно ставить, чтобы четко попали так, как оно стоит. Снимаете поводок дворника, снимаете пластмасску. И здесь будет опора. Дальше сейчас все разберу, покажу. Стук идет вот прямо вот на мелких ямках, только вот по ямам-то, ну, по большим таким, как качается, нет, а как колесо дребезжит, а так идет стук. Прямо вот слышно вот с моей стороны, с водительской. Прям слышно, как тарабанит. Я уже снимал вот эту пластмасску, смотрел, опора там, конечно, с виду подразорванная. Так, конечно, из не видишь, но при первом осмотре уже было видно, что немного разорванная. Приобрел сразу две опоры. Приобрел новый подшипник. Тут немного бардак. Вот опоры. Вот такие. Видите, на них есть метки. Они CX7, CX9 одинаковые. Опоры в идеальнейшем состоянии. Они не новые, они из этого. Ну, вроде бы как не устанавливались. Царапин, следов эксплуатации нету. Просто где-то у кого-то провалялись долго. Ну, человек так и говорил, что купил, они пролежали в гараже долго, говорит, так и не поставил, машину продал. Ну, я их осмотрел, они целенькие, купила их по 200 гривен за штучку, это вообще бесплатно. Вот так выглядит вторая. Все целое, все в порядке. Еще купил опорный подшипник сразу. Вот он так выглядит. Вот он в коробочке. Вот так выглядит опорный подшипник. В общем, сейчас все подразберу и еще подсниму, покажу, что да как. Ну вот, добрался до опоры. Снял вот эту вот пластиковую защиту, снял дворник. Отсюда срань повыкидываем. Вот, то, о чем я говорил. То, что я снимал, смотрел, опора, видите? Вот отвертка туда уходит. В резинку туда, то есть это сейчас под нагрузкой стоит, и уже туда вот просто резинка так ныряет. Вот это она, скорее всего, мне и стучала. То есть, ну, сразу видно, что поврежденная. Вот она. Так что сейчас сниму, разберу и еще подсниму. Ну, опору, чтобы снять, вот 4 гайки. Вот эти 4 гайки откручиваешь, и все, она вниз уходит.
Больше ничего не держит. Здесь все снял. Вот так оно выглядит. Здесь снял, здесь отсоединил и 2 болта выкрутил. Они все помазанные, не закипевшие, так что перед тем как собирать, тоже мажьте специальной смазкой, чтобы они не прикипали, чтобы потом не мучиться. Ну, в общем, сейчас продолжим снятие. Уже разберу, потом посниму дальше. В общем, вот, разобрал. Отбойник целый. Пыльник целый. Пружина тоже целая. Подшипник тоже в хорошем состоянии. Крутится, не разваленный, нормальный. Ну, уже поставлю новый, коль купил. Стойку проверил. Стойка плавно ходит, что вверх, что вниз. Пропусков нету. То есть стучать она не может вообще никак. Вот плотно ходит хорошо. Нету пропусков. Вот плавно идет и туго. То есть стойка все в порядке. На всем диапазоне ходит плавно. И вверх, и вниз. Но остается только опора. Ну вот стойка, все в порядке со стойкой. Это уже хорошо, потому что стойки очень дорогие. Ну, осмотрев опору, тоже такого прям критичного ничего не вижу. Ну вот здесь она вот разорвана, вот видно в одном месте. Но я не думаю, что без-за этого она стучала. Потому как везде дальше она вся целая. Ну ладно, сейчас поменяем, коль уже все купил. Сейчас поменяю, проедемся, проверим. Стучит, не стучит. Потому что больше здесь стучать нечему. Все в хорошем состоянии. Вот так все выглядит. Не знаю. Сейчас соберем все в обратном порядке и проверим. Еще вот обратил внимание, есть опоры с зеленой меткой и с белой меткой. С белой, скорее всего, правая, с зеленой левая. У меня зеленая стояла вот тоже с зеленой. Буду ставить тоже с зеленой меткой, и ставить его нужно вот так вот, чтобы зеленая метка вот так стояла. Вот метка смотрела вот на этот болт. То есть не перепутайте, потому что уйдет схождение. Не схождение, а развал уйдет. Вот так вот собирается. Сейчас, когда стойку будете собирать, естественно, вот стойка вот так она стоит, вот этим вперед. И вот эту вот опору вот так надо будет ставить, чтобы она смотрела, зеленая метка вот сюда была слева от стойки. Вот так. Ну вот, все собрал. Вроде пока не стучит. Там видно будет. Сейчас по ямкам проехался, там где-то рабанило, сейчас вроде бы тихо. В результате, значит, опора стучала. Ну, сейчас все равно поставил новенький, подшипник подкинул. Тот запасной пускай лежит, вдруг пригодится еще. Ну, вот так вот. Кому сказался полезный, подписываемся, ставим палец вверх. Все, дальше, что буду чинить, еще буду снимать. Ну, следующий на очереди сейчас восстановление полного привода. Замена чашки дифференциала и вала раздатки. Буду заказывать восстановленную пару. Шлицевая будет уже удлиненная, усиленная. Должна будет ходить намного дольше и лучше. Так что так, все. Всем удачи.